день, ребята! Я приветствую вас на уроке развития речи. Кар-кар-кар! Здравствуйте, ребята! Каркоша тоже сегодня пришел с вами поздороваться, потому что у нас сегодня необычная тема. Послушайте внимательно. Загадку. Спинка зеленоватая, животиком желтоватая, черненькая шапочка и полоска шарфика. Конечно же, ребятки, это наша синичка. Посмотрите, Каркуша у нас тоже птица важная. Как? Давай угадаем. Что же у нас за порода такая? Правильно, это ворона. Ворон кричит у нас кар-кар-кар. Сегодня, ребята, мы поговорим о птицах, скорее всего, о диких птицах. Итак, внимание. Птиц у нас очень много, ребятки. Послушайте следующую загадку. У нее глаза большие, хищный клюв, всегда крючком. По ночам она летает, спит на дереве днем. Отгадали? Конечно, ребята, это сова. Сова большая голова. Вот она какая у нас. Она птица хищная, живет в лесу. Питается мышами, грызунами мелкими. И, конечно же, охотится только по ночам. А также, ребята, на севере у нас живет еще вот такая вот сова. Белая голова. Смотрите, полярная сова. Она живет только там, где холодно, на севере. Ребята, скажите, пожалуйста, а какие птицы выше всего летают, как вы думаете? Правильно, молодцы, ребятки. Конечно, это птица. Смотрите, какой он грозный. Итак, давайте немножко поговорим про орла. Орел – это птица хищная. Она не строит гнезд, и ей не нужен скворечник. Она живет высоко в горах. Ребята, скажите, пожалуйста, как вы думаете, есть птицы, которые живут с нами, да, вместе, зимуют с нами, а есть птицы, которые не могут с нами жить, они улетают в теплые края. Как такие птицы называются? Правильно, ребятки, это птицы перелетные. Совершенно верно, это птицы перелетные. Они летают, они не остаются с нами. А те птички, которые с нами зимуют, давайте вспомним, что это за птицы. Это у нас воробей, да, еще голуби, вороны. Они остаются, снегири и синички. Они остаются с нами зимовать. Они называются зимующие птицы. Зимующие. Ребята, а давайте с вами назовем домик, в котором живет скворец. Знаете, как называется этот домик? Этот дом, вы угадали, называется скворечник. Его строят люди. Но не все птицы живут в скворечнике. Некоторые живут и строят гнезда сами. Какие птицы строят гнезда? Это ласточки строят гнезда сами, да? Потом, кто еще? Вспоминаем, ребятки. Орел у нас в горах, да? Вот смотрите, еще у нас есть цапля, да? Она тоже строит сама себе гнезда. Совершенно верно, ребятки. А давайте теперь с вами ответим на следующий вопрос. А где же у нас живут голуби? Как вы думаете, где у нас живут голуби? А
Голуби, ребята, живут у нас в голубятне. Совершенно верно. А еще, ребятки, на севере живут птицы-пингвины, которые похожи на людей. Они умеют плавать и нырять, но летать они не могут. Знаете об этом? Молодцы. В Африке живет птица страус, которая очень хорошо бегает, но не может летать. А у птицы пеликан есть клюв, похожий на мешок. И он там хранит свою добычу, свою рыбу. А самая маленькая птица размером с бабочку, знаете, какая она маленькая, называется колибри. Это самая маленькая птичка, которая живет на цветочках на наших и пьет нектар. Давайте все вместе проговорим. Самая маленькая птица называется колибри. Совершенно верно. Ребята, чем же похожи все птицы? Вот давайте с вами разберем. Вот посмотрите, у меня вот скворец, аист, ворон. Чем же они похожи? Чем они похожи? А похожи они тем, что у них есть перья. Да? У всех птиц есть перья. У всех птиц есть что? Клюв. У всех птиц есть крылья. Да, ребята? Это и главная особенность, потому что без крыльев это уже не птица, она не сможет летать. У всех птиц есть крылья, почти что. Ну вот про пингвина мы говорили, да? У него есть крылья, но он летать не может. Или, например, страус, да? У него мощные ноги, он бегает очень быстро-быстро. Итак, мои хорошие, давайте послушаем еще несколько загадок и отгадаем. Договорились? Маленький мальчишка в сером армячишке во дворе шныряет, крохи собирает. Маленький мальчишка серенький. Конечно, это воробей. Воробей. Кто в берете ярко-красном, в черной курточке атласной? На меня он не глядит, все стучит, стучит, стучит. Да, ребятки, это дятел. Его называют еще санитаром леса, потому что он спасает деревья от вредителей. Следующая загадка, послушайте внимательно. Прилетает к нам стекло, путь проделать длинный, лепит домик под окном из травы и глины. Правильно, ребятки, это ласточка, перелетная наша птица. Хорошо. Ребята, а скажите, пожалуйста, у какой птицы самый красивый хвост? Я вам подскажу, эта птица живет в жарких странах. Конечно, ребята, правильно. Это павлин. Посмотрите, какой красивый у него хвост. Эта птица имеет очень красивый хвост, не умеет летать. И кричит она очень громко и немножко даже, мне кажется, похожа на нашего карпушу. Вот так вот она кричит. Хорошо. Молодцы. Солнышки, а сейчас мы с вами немножко отдохнем. Поставили ладошки на стол, раскрыли пальчики и приготовились. Соединяем по очереди. Начинаем с мизинчика. Встретились два котенка и поздоровались. Мяу, мяу, мяу. Встретились два щенка и поздоровались. Гав, гав, гав. Встретились два тигренка и поздоровались. Рррр,
Р, р. Встретились две козы и поздоровались. Му, му, му. Встретились два теленка и поздоровались. Му, му, му. Молодцы. С пальчиками мы с вами поиграли. Так, еще следующий вопрос. Ребята, про каких птиц вы знаете сказку? Ну-ка подумайте внимательно. Про каких птиц? Мои хорошие. Это сказка о золотом петушке, курочка ряба. Но эти птицы называются домашние, потому что эти птицы живут с людьми. А про тех птиц, о которых мы сегодня с вами поговорили, это птицы называются дикие. Давайте все вместе с вами скажем. Дикие птицы. И давайте перечислим их. Внимание. Ласточка. Дятел. Повторяем за мной, ребята. Соловей. Скворец. Сова. Филин. Пингвин. Колибри. Так, всех перечислили, никого не забыли? Страус, да, еще? Вот эти все, павлин, эти птицы называются дикие. Они живут все в природе. И в уходе нашем не нуждаются. Им помогает лес. Лес – это их дом. Они сами строят себе гнезда, выводят птенцов, сами ищут себе еду. А вот те птицы, которые живут с нами в доме, у нас в деревнях мы разводим, голубятню держат люди некоторые, да, то есть голубятни кормят голубей. То есть тут помогает им человек. Совершенно верно. Молодцы. Сегодня, ребята, мы с вами на уроке развития речи поговорили о птицах, о диких птицах, познакомились. На следующем уроке мы продолжим эту беседу. До свидания, мои хорошие. До новых встреч.